Так, всем привет! Сейчас я расскажу, как избавиться на Renault Logan от свиста. Когда едешь со скоростью где-то больше 100, появляется свист. Многие люди пишут на форумах, что это антенна, что ее надо изменить угол наклона и т.д. и т.п. Но это ничего не помогает. А причина вот в чем. То, что между капотом, вот здесь вот, есть пространство. Вот эта вот резинка, это я уже сделал сам. Вот, соответственно, покупаете вот такую вот резинку, уплотнительную для дверей, широкую. И вот сюда вот ее вклеиваете. Вот так вот по всей длине. И все. И весь ваш свист пропадает. Всем спасибо.